Вот такая вот, ребят, художественная литература. Вылез, короче. Смотрите. Ручей бежит, глубина там пиздец. Он узкий, но коварный. Морда нырнула, сломала. Не успел выползти. Буран есть буран, все-таки скоростей не хватает. Жопа села. Но рвать я не стал ничего. Все, сходовку забила. Сейчас чуть отъеду. Туда-сюда покатаюсь, вылетит. Что сделал-то? Видите? Как всегда, цепануться незачего. Я же говорю, тут живун. Справа живун. То есть вообще не варик. Он до березы. Я не дойду, а ее живуны окружают. Голяк. Короче, снял хайло. Короче, зад вперед. Чуть-чуть сантиметр движения появился. Это уже надежда есть, что вылетишь. Если туда-сюда сантиметр движется, два, это уже... Это еще не засел, как говорится. Не мертво, ремень не горит. Все, заглушил. Передок влево-вправо подвинул под ним. Ногой подкопал. Но все равно нужно как-то подтолкнуть. Короче, снял хайло. Встал на эту дугу. Спасибо, что производители сделали. Не провалиться. Провалился сейчас. По самое не хочу. Короче, встал на дугу. Первую скорость. Ну, вот на это дело все коленами встал. Первую. Вперед его. Газулю. Морда опустилась. И он выехал. И никогда не рвите сердце. Засели. Остановитесь, покурите. Хорошая мысль приходит тогда, когда маленько посидишь, подумаешь. Первый раз, как я по молодости тоже. Ё-моё, обратно же надо где-то перескакивать. Обратно возьмем тальником. Это я, вот, дурак, в чистом месте перескочить. Обязательно старайтесь перескакивать ручьи, где тальник. То есть он, во всяком случае, он держит буран. Но если даже провалитесь, легче будет выкарабкаться. Но такое дело. Короче, ребята, не рвите сердце всегда. Остановитесь, подумайте, покурите. И верная мысль придет. Ну, а лебедка. Застреваешь, сука, в таких местах, я уже говорил, где зацепить ее просто не за чего. Если у меня веревка 20 метров, конечно, я бы, наверное, потом срубил дерево, вбил его в землю, зацепил, ну, вылез бы как-нибудь, нарубил бы, подложил бы. Но это все время. Ну, вот такие вот дела. Буран-лидер прет. Короткий бы уже утонул, нахрен длинный. Все-таки тема. Все, давайте, до встречи.